Всем добрый день! Приветствую вас на канале. Особая атмосфера путешествия поездом. Стук колес и смена пейзажей за окном. За короткий промежуток времени ты перемещаешься из точки А в точку Б. Параллельно наслаждаешься незабываемым и особо вкусным чаем в стакане с фирменным подстаканником. Еще путешествие поездом позволяет выспаться, познакомиться с разными людьми, пообщаться с проводником и подышать свежим воздухом на различных станциях по ходу следования. В общем, романтика. В этот раз меня вдохновила красота за окном. Зимний пейзаж, лесные просторы. Предлагаю вам насладиться этой красотой. Возможность безопасно и с комфортом путешествовать, а также добираться до нужного места точно в срок, дает нам слаженная команда работников железной дороги, диспетчеров, машинистов локомотива, проводников, кассиров, механиков, электриков, логистов, специалистов по безопасности, инженеров путей сообщения. Одним словом, железнодорожников. В этот раз я попала в новый комфортабельный вагон. Что в нем нового? Ну, во-первых, санузел. Вернее, два санузла, в котором есть даже душ. В санузлах есть пеленальный столик, очень удобный смыв воды в унитазе, а также контактная подача горячей и холодной воды в раковине для умывания. Чувствуется хорошая работа персонала, проводника вагона, поскольку нет неприятных запахов в санузле. Чистота и порядок. Вот вы можете сами убедиться, это пеленальный столик, который откидывается. Съемку я делала быстро, время было ограничено, поэтому так вот получилось. А это второй санузел, в котором есть душ, вернее, душевая кабина. Для пассажиров в вагоне предусмотрен раздельный сбор мусора. Еще мне понравилось дизайнерское решение по оформлению дверей.
вагоне установлено новое устройство для забора холодной и горячей воды. Правда, я не сразу разобралась, как им пользоваться. Единственный минус – нет места для отдыха проводников, поскольку их место занято бельем. В конце дня мне удалось снять закат солнца. Красивое явление на фоне зимней природы. Путешествие на автомобиле впечатляет не меньше, чем на поезде. Здесь обзор, конечно, гораздо круче. Просторы зимние впечатляют. Говорят, в одну реку нельзя войти дважды. И каждый день особенный, и этот день тоже не повторится. Поэтому я веду съемку зимней природы, дороги, под шум автомобиля, с хорошим настроением. Пусть мое видео запечатлеет мгновение зимней сказки. Раннее утро, спешим по делам, и вы увидите восход солнца. И напоследок о дроздах. Дрозды освоились. Вначале они прилетели неухоженные, лохматые. Сейчас они привели себя в порядок. Рябина, конечно, немножко пострадала, поскольку на ней совершенно не осталось ягод. В этом дроздам помогли свиристели, которые параллельно с дроздами поедали ягоды рябины. Вначале птицы обитали на одной территории большой стаей, в том месте, где было много рябины. Затем они распределились по всему городу, поскольку рябина растет и в других местах. Наевшись ягод, они пришли в полное спокойствие и позволяли себя снимать на видео уже с более близкого расстояния. Особенность этих дроздов заключается в том, что они не любят одиночество и, как правило, стараются находиться рядом друг с другом. Дрозды довольно невзрачны, однако многие из них умеют красиво петь. Орнитологи подразделяют дроздов на
лесных и городских. Вот я не могу определить, какие это дрозды, поскольку наблюдаю их первый раз. Появились они внезапно, были очень пугливыми, но сейчас больше похожи на городских дроздов, поскольку освоились. Однако этих птиц не увидишь рядом с воронами и голубями у мусорных баков. Едят они пока только рябину. Тем не менее, эти птицы хорошо вписались в общее городское пространство. Они никому не мешают, украшают природу своим пением. Ну и рябину нужно собирать, поскольку скоро деревья обзаведутся новыми листьями, и ягоды рябины появятся вновь к концу лета. Вот такое видео о путешествии, о поездке, о дроздах у меня получилось. На этом я говорю вам до свидания. Всего доброго, до следующей встречи. Огромное спасибо за помощь в формировании и продвижении канала, которое заключается в ваших лайках, комментариях, просмотрах видео, подписке на канал.